В Беляевском районе в одном из гостиничных комплексов произошло убийство 49-летнего мужчины. Как стало известно и установлено по предварительным данным: злоумышленник ранее накануне, около 14 марта снимал домик в, гости... в гостиничном комплексе, именно тот, который расположен близ домовладения потерпевшего. Сняв домик, они дожидались этого момента, когда владелец появится в этом доме. Это произошло сегодня, и когда он появился, то со второго этажа своего гостиничного номера злоумышленник совершил несколько выстрелов в сторону из неизвестного огнестрельного оружия, предположительно из калибра 7,62 мм были найдены гильзы. Сейчас также устанавливаются моменты того, что данный злоумышленник после того, как совершил выстрелы, он ранил домовладельца, который получил огнестрельные ранения, несовместимые с жизнью, от чего и умер. После этого злоумышленник начал скрываться, и когда охранники Домовладельца хотели его догнать, он бросил в их сторону гранату, которая взорвалась, и также еще на месте происшествия нашли еще одну гранату, предположительно гранаты F1 с чекой. Мы материал. Молодые люди, можно вас? у вас будет еще достаточно времени.

заходу